ремонт. Закупаемся. Там еще намного вышло. Сейчас, наверное, не видно. Намного вышло. Плюс еще там 12 тысяч. И еще тысяч, примерно 14 тысяч будет. Еще там линолеум, типа, и плинтус. У меня есть вот такой маленький валик. И очень красивые обои. Вот. Блестящие, радужные. И сейчас еще пойдем оплачивать на стоке информации. Линолеум, типа, и плинтус. Плинтус розоватый, и линолеум вообще такой классный, вообще топ просто. Небо какой-то пипец серое. Ну вот мы выехали. Сейчас купили все вот это вот. Будем делать ремонт. Может быть, тоже буду снимать на видео, наверное. Маленький валик.